Почему ты с родителями не уехал? Такой крутой город, нефтяники, олигархи. Не знаю, я там был, там все чужое. А здесь дом, школа, да и вы все. Куда я без вас? Все ясно. А как же сестренка? Мелкая она еще, 1 класс закончила. Скучаешь? Ты извини, мне надо побыть одному. Круто. А это что за вещь? Летний дождь. Мне самому нравится. Только гитара не строит. Ну ты же музыкант, настроишь. Не все так просто. Гриф треснул. Вот, смотри. Это серьезно. А новую не хочешь? Даже не знаю. Эту жалко. А когда ты будешь днюху отмечать? В воскресенье в 12. Приходите, я же всех пригласил. Придем, конечно. А родители приедут? Вряд ли. Далеко. Да и дел у них много. Все ясно. Ну, пока. Обязательно приходите. Куда мы денемся? Почему вам не ставите? Раз, два, три. Камень, ножницы, бумага. Раз, два, три. А я знаю, что Никитке подарить. Что? Ну и что? Гитару. Да у него же есть. Белая, крутая такая. Да никакая она уже не крутая. Трещина там и не строят уже. Я сам видел. Новая, дорогая, наверное. Придется в копилку лезть. Пацаны, решайтесь. У друга днюха все-таки. А вы чего уши греете? Ты уроки сделал? Какие уроки? Лето же! Я не с тобой разговариваю. А кровать заправил? Заправил. А мусор вынес? Вынес. Ладно, имеешь право гулять. А ну, брысь отсюда. Ха, мелкий, а резкий такой. Да он нормальный, только вредный иногда. Так, сейчас по домам, берем все заначки и через час встречаемся около музыкального магазина. Музыкального? Это у какого? Это рядом с площадью. Я знаю где. Пошли. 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 Привет, уже уходишь? А мы послушать хотели. Да нечего там слушать. Не строит и трещина. Да, но все равно с наступающим тебя днем рождения. Счастья, здоровья, успехов в учебе. Спасибо, но у меня завтра. А вы приходите ко мне завтра в 12. Ты нас приглашаешь на день рождения? А почему бы и нет? Приходите.
Мы придем! Алло, мам, привет. Тебе папа уже сказал про подарки? Да, все нормально. Спасибо. Спасибо. Не знаю, сможем ли приехать. Но подарки пришлем обязательно. Да не нужно приезжать. Бабушка все сделает и уйдет. Все нормально, мам. Я тебя люблю. Пока. Я тебя тоже очень люблю. Пока. Все нормально? Да, все нормально. Давай, свою любимую. Мы ждем. Не, пацаны, спасибо за подарок. Но
Давайте в следующий раз. Кто это? Не знаю. Наверное, Варя с Сережей. Подержите. А вот и мы. А вот и наш подарок. А как вы? А почему? А потому